Делал очень много, действительно, очень много чего нового узнал. Под конец, то есть у меня какая-то занятость дикая там началась, и я как бы под финал не очень успевал, ну, я как бы уже не стал финальную работу постить, и хорошо, а то сейчас бы такой позор был. Вот. Но, тем не менее, я его доделал до конца, и то есть, когда вот свою первую самую работу там получал, то есть я его как бы в портфолио включил,